Характер этой войны, он ну, такой довольно странный и невыгодный для нас. Зеленскому ничего не угрожает, его окружению ничего не угрожает. В противном случае, как бы, да, эта война, вот в том виде, в кого она идет, как бы, да, она выгодна противнику. Ну, тут такая штука, в принципе, все достаточно достаточно очевидно. Можно, конечно, называть это масштабной провокацией, но, в общем-то, это война. То есть, грубо говоря, так сказать, но это не какой-то отдельный выделенный эпизод, да, это собственно значит, часть той войны, которая сейчас идет и в общем понятно, что ожидать э, того, что так сказать, война будет идти только там, где нам хочется, но ну, это было бы странно. Поэтому конечно лучше бы, чтобы такие вещи заранее раскрывались разведкой такие планы как бы, да, и наносились бы упреждающие удары для того, чтобы предотвратить подобные вторжения. Да. здесь для того, чтобы это понимать не надо быть фельдмаршалом, это очевидно. Второе, что хотелось бы отметить, но при всем при этом, как я уже вот все эти два с половиной года говорю, на мой взгляд, характер этой войны, он... Ну, такой довольно странный и невыгодный для нас, да. А, то есть, что я имею в виду? Мы как бы себя поставили на одну доску с противником. Ну, то есть, что вообще дает возможность, ну, в том числе, значит, Зеленскому вот этой всей, так сказать, украинской военщине, как раньше говорили, да, вот подобные вещи предпринимать. Ну, в том числе им это дает возможность, то обстоятельство, что они знают, Зеленскому ничего не угрожает, его окружению ничего не угрожает, украинские города мы не трогаем, атомные станции мы не трогаем, сюда не стреляем, туда не кидаем, так сказать, здесь не делаем, да, на крайние шаги не идем. Но ну, если так, то, в принципе, э, свобода действия достаточно большая. То есть я вот свою точку зрения, честно говоря, с марта 2022 -го года не меняю. Я считаю, что мы должны применить всю имеющуюся у нас, так сказать, мощь и любые абсолютно методы для достижения победы. В противном случае, как бы, да, эта война, вот в том виде, в ком она идет, как бы, да, она выгодна противнику. Потому что противник, так сказать, да, получается, что его, значит, ну, так, наши многие преимущества мы добровольно обнуляем вот, и ведем такую, так сказать, как бы войну, так сказать, договорную. Вот здесь вот, ну, то есть на земле, да, на позициях пехота танки там мотоциклы и все такое прочее да? я, если честно, вот не вижу в этом большого смысла. То есть, да, можно сказать, ну как же так, как бы, да, вот они, может быть, хотят спровоцировать нас как раз, может быть, действительно, Зеленский хочет и спровоцировать, может быть, действительно, он хотел бы, хотел бы так сказать, таким образом улучшить так какие-то свои позиции, для того, чтобы потом выставлять требования. Вот. Но что толку в этих словах, если происходит действие? Да? Вот, как можно, например, привести его в чувство? Например, нанести массированный удар по Киеву. И по тем местам, где может быть Зеленский. Я вас уверяю, так сказать, ситуация может измениться. Или поставить под угрозу удара украинские атомные станции. Я уж уверяю, что зашевелятся все. Вот мы говорим, Запад оказывает помощь Украине. надо сделать так, чтобы некому было оказывать эту помощь. Вот помощь есть, так сказать, а ее некому, потому что никого нет. Вот, собственно, и все. И тогда, так сказать, да, вот эти вот все страдания, возможно, завершатся чуть быстрее. А в противном случае, как бы да, ну идет такая вот такая, так сказать, война спецопераций. То есть эта война состоит из большого количества, так сказать, спецопераций. Можно их называть и провокациями и прочее прочее. При этих спецоперациях, как бы да, возможно всякие разные э, неприятные ситуации вроде той, которая сейчас происходит э, в Курской области. Вот Зеленский говорит, мы вот таким образом ближе к победе. Вот давайте сделаем так, чтобы некому было поставлять помощь, чтобы он чувствовал, что как бы, речь идет лично о нем, например, скажем, да, в том числе. Вот. Поэтому, на мой взгляд, вот эти вот какие-то ограничения, которые мы сами на себя наложили, они э, в итоге-то не снижают, там, условно говоря, там, количество потерь, как бы, да, они э, в определенной степени продлевают это состояние войны, а чем длиннее война, тем больше потерь, так сказать, с той и с другой стороны, да. Вот, вот, собственно, это одна из, одна из сказать, важных вещей, которые нынешней вот этой вот масштабной провокации, как ее назвали, да, она подтверждается косвенно. Потому что они понимают, что а что будет? Ну, будет вот поле, поле боя. Будет, так сказать, да, сражение на поле боя. С нами уже Сергей Згурец, директор консалтинговой группы Defense Express. Пане Сергею, доброго ранку, слава Украине! Гром слава, доброго ранку, приветствую вас, вітаю наших Вот Отже, столько всего уже в Курской области… Сталося, стільки новин надходить, і вже міжнародні видання починають там якусь свою аналітику давати. Та величезна стаття За Washington Post» вийшла. Власне, чекаємо і від вас якоїсь ґрунтовної аналітики, заснованої на фактах, яким нам відомо. Тому що за подіями в Курській області зараз спостерігають всі, тому що це. Така зміна наративу військових дій за досить тривалий час, коли ми всі там намагалися оцінювати наслідки війни на виснаження росіян там більше ресурсів і таке інше. Вона тисне на всі лінії оборони і наша, і таке інше. І зараз ми маємо дещо іншу парадигму, яка говорить про те, що ну кажучи, ведення оборонної операції яку здійснює збройні сили можна. Вести так, що насправді вводити противника в оману, ставити його в тупік, примушувати змінювати свої плани і навіть нав'язувати ініціативу. Думаю, що це все стосується якраз тих подій, які зараз. Відбувається в Курській області, це вже четверта доба. Зараз ми можемо говорити, що є там певні тактичні оперативні стратегічні цілі цієї операції, яка все одно залишається надзвичайно ризикованою за низки там обставин. Коли ми говоримо про тактичні цілі, це зазвичай це знищення сил засобів ворога або захоплення в полон. Це ми бачимо значну кількість прикладів, коли Російські війська здаються, коли ми говоримо про е оперативні цілі, це примушення ворога до перекидання сил і засобів з інших напрямків е на цю ділянку фронту. Це вже відбувається. Ми там бачимо приклади, що там певні російські групування там з насамперед з Куп'янськ, Чечесів Яр, Чанськ, Ці ділянки частково. Звідти ворог бере існуючі підрозділи, щонайменше не спостерігачі роблять такі висновки. Ну власне, коли ми говоримо про стратегічні цілі, то тут я скоріш говорив би про стратегічні ефекти, тому що тут ми говоримо про те, що змінюється сприйняття. Того, що Росія може вести постійні наступальні дії, що вона зараз намагається вкласти в ну основу свого того інформаційного наративу. Зараз бачимо, що це не так. Україна може нав'язувати свої рішення. Це викликає ну по зацікавленість і. Ставлення до наших військового керівництва, що воно спроможно здійснювати такі глибоко законспіровані, але добре підготовлені операції. І власне це ще один крок до того, що в будь-якому разі можливість утримання такої значної ділянки російської території, яка була захоплена впродовж там трьох днів, це понад 400 квадратних кілометрів. Це до речі, більше ніж. Мы тоді відбили у противника наших земель, коли говоримо про Минулорічний наступ, так що в будь-якому разі, зараз ми говоримо про таку сплановану наступальну операцію, ризиковану операцію, яка вже досягла певних стратегічних ефектів. Вона перебуває в розвитку. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквизиты в описі до видео.